Трасса М5, то есть вот уже сколько? Час 20, наверное, да? Я еду от Тольятти, проехали только валы, то есть фура шлифует наверх. Вот посмотрите покрытие, да, вот по отражениям, это чистейший лед. То есть смс-ки начали приходить уже хрен его знает когда. То, что и снег будет, и ветер будет, и, возможно, гололедица. Где КДМки, где дорожники? Почему они начинают сыпать только когда уже возникает вот такая ситуация, когда начинают застревать машины, на подъем фур начинают шлифовать, в итоге греть асфальт, сушить асфальт, как по-другому сказать. Переволоками будет стоянка. Вот, то есть многие сейчас предпочитают, водители большегрузов, свалить вообще с дороги, встать на ночевку. Но мне завтра надо быть уже в Волгограде, поэтому я буду ехать, тахограф и все мне позволяет это делать, ну понятно, с перерывами. Но самое интересное, я стою на спуске, очень ветрено, напомню, что 9-метровая шторка, вот, и я вот на ручнике стою, и меня потихонечку на этом льду стаскивает вниз. Стаскивает и стаскивает, поэтому дополнительно еще нажимаю педаль тормоза и стою, жду, когда там наверху что-то разрулится. Там уже на подъеме остановили гаишники, сказали, пока ждите, сейчас пройдет КДМ-ку, посыпет солью, песком и поедете, потому что все фуры однозначно встают. Одиночки вроде как-то двигаются более-менее. Вот эта фура, которая впереди меня стоит на аварийках, вот, ее как раз стаскивает, и он поэтому морду вытащил вперед, чтобы, в общем, попутных своих товарищей не таранить. И вот, то есть, потихонечку и на ручнике, и на тормозе из-за большого ветра и, видимо, большого веса груза стаскивает вниз. Вот, стоим, и нас просто-напросто, несмотря на то, что 27 марта, просто тупо заметает вообще. Благо, там где-то недалеко должна быть нефть, но у меня больше полбака, то есть 100 литров, мне точно хватит. На легковушечке, знаешь, как-то еще более-менее пытаются ехать. Вот она, ребята, пожалуйста. Вот то, что вас тоже будет ожидать на дорогах зимой. Ну, там на Самару-то хоть сыпет, нет? Да, сыпет, он туда-сюда тут катается, ебать, уже снег нахуй растаял на асфальте. Вот вроде говорят, что КДМ сыпет, но вот смотрите, подъем. Вот подъем. Здесь стопудово вот фура встанет. То есть в любом случае, ну, как, вот один из примеров романтики. Вы же ездите, крутите баранку, руль, ничего больше не делаете. Ну давайте вместе покрутим баранку. Ага, вот видите, я вот стою на ручнике, вот не видно, да? А меня потихонечку вниз. Если я тормоз отпускаю, тормоз нажимаю нормально. Держите, на ручнике машина катится. Рынки стоят. Скать с машин на ручнике, у меня тоже вот отпускать с педали, блядь, пиздец, нахуй, она едет. То есть это не только... В обочину, что ли, кто-то сполз еще вдобавок, что прям глубоко. То есть у всех водителей большегрузов из-за веса, из-за всего остального машины на спуске едут вниз. Стрелка, ты в канале, приспусти немного, тебе за чувство прицепа зацеплю. Комаров, аварийка. Че ты там не хочешь фокусировать? Стрелка, ты в канале? Вот, слушайте. Я ближе подъезжать не буду, буду держать расстояние, потому что следующая фура стоит приблизительно от меня на таком же расстоянии, так как мы по рации договорились друг к другу близко не подъезжать. Чтобы, если даже в гору впереди идущий встанет, если не будет речки, я, по крайней мере, хотя бы, у меня будет время и маневр, чтобы его обойти. Блин, 27-е.
Вот. Ты что, поехал или тащит его? Что-то я не пойму. Ай-яй, тащит. Он пытается обойти Красавелла. Так, я тоже чуть-чуть спущусь теперь поближе. Что, не проедем, да, на Самару? Опять все-таки буксует здесь кто-то? Как бы сейчас коллапса не было, вот из-за товарища, которого вперед тянет. Машина шлифует, стоит на подъеме. Я вижу, и что? Да я вижу, она шлифует, меня тянет вниз на тормозе. Обходи его, вот тут кармашек есть маленький. Попробуй. Движемся. Голый лед. КДМочки, дорогие мои. Вот сейчас наш товарищ, который тянет вниз, и встречка, не смогут разъехаться. Вставай назад. Говорю, не держит машина. Лёта идет, блядь, на ручейке идет и все. Надо ему как-то приземляться назад. Бачка, что некогда шестилок, здорово, да? Слышишь, говорю, блядь, катится лед. На ручейке катится машина. Это вот он говорит. Я на тормозах держу. Ну да, вот на тормозах держится. Вот ручник только опа. Пш, слушай. Нет, сейчас меня держит. А вот не держала. Ветер подует, опять начнем тащить. Белка что-то куда-то ползет на тормозах, блядь. Держим дистанцию, блин. Да. Парни, пока не поднимайтесь, вы не пройдете между мной и обочиной. Меня машину тянет на тормозе вниз. Ну, не либо тормоза плохие, либо что. Вот впереди нас следующий товарищ. Ну, что моргать-то? На обочину, ёпта, правым колесом передним стань, ёпта. Глянули, снег оставил, уж теперь, ёптать, КДМ, все поехали на Сызрань. Сейчас все, кто едут на Самару. Шикара ползет под гору, блядь. На обочину бою встань, ёпта, передним колесом, правым, ёпта, и все. А на обочину он не встает, потому что боится, что его стащит и стащит. Поэтому он предпочел вылезти навстречу. Вот, ребята, тоже тема для обсуждения. Хотя многие говорят, правда, блядь, ну встань ты туда. И вот таких ситуаций каждый день. Каких-нибудь, да. Да вроде уже все, отвыкли от всего, от снега. Все, асфальт сухой уже, блин. Машины даже сухие, пыль поднимали. Тут на тебе, бляха-муха. Напоминание. Дожди 2 дня лили. Теперь вот еще что-то. Марток, одевай 7 порток. Хотя уже какой марток? А прилег уже. Кто-то там не выдержал, пошел смотреть. Я, кстати, когда меня тащить начал так же, как этого товарища, я, кстати, про встречку почему-то не думал. Я думал, если начнут тащить, я на обочину свалю. Пускай хоть прямо, да даже пускай немного стащит, да и хер с ним. Главное дело не в машину и не на встречку. Качество фронталки, конечно, не очень, но вот. Давай, назад сдавай, тут он потом пойдешь с него. Прямо иди. Давай назад, еще.
На посыпанную сейчас зайдешь. Прямо иди, прямо, не складывай. Кстати, чек мы победили. Об этом будет отдельное видео. Я вам скажу, что сделали. Ладно, ребят, вот такие ситуации. Еще маленько. Вот такие ситуации возникают частенько. Блин, ну не ожидал, что уже под начало апреля еще чуть-чуть, еще. вот будет такая херня. Ладно, ребят, подписи, лайки. Я буду таких видосов вам выкладывать. Вот, блядь, зря ты сюда сейчас лезешь. Вот куда ты сейчас встанешь? Айма, вот дурачок ты. Хорош, а то ты уже на обочину тянешь. Нижний Новгород. Девнекси. Куда ты полез? Вот, ребята, так как-то. Ладно, подписи, лайки. Как-то надо добираться до Волгограда. Ух. И в стужу, и в зной, и в югу. Надо ехать. Надо ехать. В этом Ну что там, вроде трюколона пошла на Сызрань. и отличается работа водителя в том, что на легковой вы можете поехать, можете не поехать. А нам надо ехать всегда. Вот такая вот романтика. Есть, а хули ползем, блядь, и буксуем.